Yamaha Race, Thunder Race. Так, резина еще процентов 50, диск без выработки, дефект есть. Так, и вот тут вот пара царапин, можно исправить наклеечкой, ну чтобы не красить. Я бы покрасил, потому что здесь обычная наклейка, ну, везде можно сделать. Так, в целом выглядит неплохо мотоцикл. Видите, тут царапин. Глушитель прямоточно крутой. Так, вот за такую резина отличная сзади. Диск вообще без выработки. Так. Цепь на середине. Даже чуть больше. Так. Набежал 60 тысяч только. Так, что Yeah.